Волгоградское водохранилище. Думаем, послезавтра уже в Волгограде быть. Идем по Волгоградскому водохранилищу. Скоро час 7, только что было 4 на волне. Глубина. Thank you.
проходим Волгоградский шлюз. С утра нас поболтало не по-детски. Здесь уже зашли за дамбу, а там вон и на уй-уй, блин, какие. Метра полтора. И еще причем боковые, так качало, что вообще. Я думал, перевернемся нафиг. 16-метровый Волгоградский шлюз. Пошли, опускаемся. Везет нам, ходим все время без задержек. Сразу, без ожидания. Вторая часть шлюза этого же. То есть он сдвоенный. Сначала прошли одни ворота, теперь опустились метров на 15. И сейчас еще, по-моему, еще больше. Над нами Говас с небеси. Судя по всему, над нами железная дорога. Поезд прошел. Железяки какие-то валяются после того, как нас болтало, раскидало. Велосипед сыпался впереди, в общем, оттас. Все, я думал, все улетит за борт. Приняли смертный бой, стали просто землей и травой. Только светлая доблесть поселилась в сердцах живых. Этот вечный огонь нам завещанный одним, мы в душе раним. Посмотри на моих бойцов, целый свет помнит их в лицо. Вот застыл батальон, снова старых друзей узнаю. Хоть и мне 25, трудный путь им пришлось пройти. Это те, кто в штыки поднимался как один, те, кто брал Берлин. Нет в России семьи такой, где б не памятен был свой герой. И глаза молодых солдат с фотографий увядших глядят. Этот взгляд словно высший суд для ребят, что сейчас живут. И мальчишкам нельзя не солгать, не обмануть, не с пути свернуть.
порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому ли так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса? Летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня, и в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день из журавлиной стаи, я поплыву в такой же сизой мгле, из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле. Мне кажется, порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей.